95% лесных пожаров возникает по вине человека. Помните, что во многом от вас зависит сохранность наших лесов. Незатушенный костер, брошенный на землю горящий окурок могут стать причинами непоправимой беды. Министерство по природопользованию и экологии Республики Карелия обращается к жителям и гостям республики с просьбой соблюдать правила пожарной безопасности в лесах. Не подвергайте риску свою жизнь, жизнь ваших близких. Берегите лес от пожара.